Аня вести Ялта на стадионе ну, стадион А, достаточно шоу, тяжело, шоу тяжело крыш, добиралась сласка, так, до приходилось проезжать Она, давай, очень чекай. много блокпостов. Их было около пяти. Как впечатление соревнований в Кировограде? Показали тут результат, на который рассчитывали? Нет, я не показала. Я думала, планировала прыгнуть 4 метра 40 сантиметров, но после того, как я долго подлечивала ногу, я прыгнула результаты средние, 4 метра 20. Мне хватило, чтобы выиграть. Впечатления от Кировограда, от нашего нового стадиона, ну и от прыжковой зоны, где выступала. Мне нравится этот стадион, мне нравится именно покрытие, дорожка, то есть именно само покрытие дорожки Анастасия нравится. Фирма, Черебезина, которая киевская, Очень удобная, третя, и Третья, очень Олена яновская. и очень красивый Винницкая, стадион. Мне очень четверто, Я не ожидала, что здесь Юлия